Петр Фоменко приехал ставить лес в Комедий Францесс в 2003 году, где должен был играть Жан-Ив Дюбуа. Но Жан-Ив Дюбуа умер. Затем Петр Фоменко занял в спектакле другого актера, который через дней 10 впал в депрессию. Весьма занятный человек. Тогда Фоменко отвел меня в сторону и сказал: «Я хочу попросить тебя найти актера, с которым вас много объединяет, которого ты хорошо знаешь, очень сильно любишь, и с которым у тебя бывали ссоры, и с ним ты сыграешь этот спектакль». В ту же секунду я сказал: «Я знаю». Я не стал упоминать Марселя Бозоне, который потом был на меня очень зол. Я восхищался Фоменко и уже был в восторге от этого спектакля. И я сказал: «Боже мой, это должен быть Мишель, Мишель и Мишель». И я тут же ему позвонил. Он снял трубку. До этого мы с ним довольно долго не говорили. Затем Мишель к нам приехал. И ты тут же согласился на эту роль? Совсем нет. Дени в двух словах рассказал мне о спектакле и сказал: а играть мы будем в Комедий Францесс. И я сказал: вот же черт. Потому что Мишель часто говорил мне, чтобы я играл в Комедий Францесс, да никогда в жизни. Я уже отказывался от этого в 1989 году. Но Дени сказал мне: все равно приезжай, познакомься с режиссером. И я познакомился с Петром Фоменко и тут же влюбился в него. Я увидел поэта, волшебника, человека театра. И я сказал: хорошо, оно того стоит, для меня это будет приключение вместе с Дени. А через год я уйду, и вновь обрету свободу. Мы начали репетировать, познакомились с актерами, которые трудились, были нормальными, скромными людьми. Совсем не такими, как их описывают за пределами театра. Все друг друга поддерживали. Была очень хорошая атмосфера. Мы много работали. И для меня было большим удовольствием играть вместе с Дени. Мы играли Счастливцева и Несчастливцева. И у нас было много общих сцен. Это было очень здорово. Я открывал труппу Комедий Францесс. Но в отличие от Дени, у меня не было детской мечты играть в Комедий Францесс. Piégé par Denis, et je le remercie encore parce que 17 ans après, 17 лет спустя я счастлив и благодарен Дени за то, что он привел меня туда. Замечательная притча Островского, она создавала в зале Ришелье атмосферу близости. К тому же мы часто работали с Фоменко в его гостиничном номере, потому что он много болел. Он часто засыпал. Он был серый, с осунувшимся лицом, так что иногда мы собирались у него в комнате, а он был в пижаме. Мне кажется, так и прошла наша первая читка. Мы были заперты с ним в гостиничной комнате. А я помню одну из наших репетиций.
Он отослал остальных актеров и сказал: «Сегодня мы разбираем роль несчастливцева». Все мне говорили: «Удачи, Мишель, тебе предстоит отличный вечер с Фоменко». И первое, что он мне сказал, когда за моими партнерами закрылась дверь: «Мишель, вы любите водку?» Мы отправились в его отель «Ситадин», недалеко от Комеди Франсес, и он заставил меня пить. Мы пили, и он рассказывал мне свою жизнь. Это была величайшая репетиция в моей жизни. И я начал смутно понимать, каким мог бы быть несчастливцев. То есть я так и не достиг полного понимания, всегда был далек, но стремился к этому. Фоменко мог бы сыграть несчастливца. У него была очень насыщенная жизнь, в ней было много драматического, и радости, и одиночества, и подавленности, которые мне самому не довелось испытать. На этой прекрасной репетиции я и понял, что мне надо играть, после того, как мы с Фоменко выпили 2-3 бутылки водки. Я благодарю вас, что доставили нам такую радость, поделились этими воспоминаниями. Для меня Фоменко — отец. Вместе с ним мы опять пошли в школу. Он вылепил нас заново. Он потрясающий педагог, не только великий режиссер. Без Фоменко для меня не было бы «Комеди Франсес» и «Сирано» и многого другого, что было потом. Я часто думаю о Фоменко, очень часто, и я тоже. Спасибо, Дени. Спасибо, Мишель. И до встречи.